Так, всем доброго дня. В общем, только что писал видео, снова переписываю. Короче, блин, такое себе занятие, блин. В общем, с вами Алексей Полоград, Днепропетровская область. Как завжди, Трошки видео сделаю. Доставка, как завжди, Украинского нового деливери. Ну, все как завжди. В общем, это гидроцилиндр 1200. Вот такой гидроцилиндр. В принципе в хорошем состоянии. Тут есть, да, тут такие вот маленькие, что то тут есть. А так, ничего такие. 1300 цей. Вот этот за 600. Гидроцилиндр. Рестримащий по 1000. Два разных. Трос десятка. 760. Сколько метров, я не знаю. Состояние у нее, был под водой цепи по 60 за килограмм, там куски лещата трубни за 200, саморобные, маленькие такие просто маленькие вот такие, видите, вот так они выглядят шплинты великие шплинты вот такие великие шплинты потом трошки меньше шплинты и тут совсем маленькие шплинты просто крохотные. Вот так. По 70 за килограмм. Так. Болты. 150 гривен. Два с половиной килограмма майже. Болтив восьмерка. Развертки. Ну тут, я не знаю, размеры там 600 гривен вот все развертки. Так. на культиватор, на культиватор. Зроблено там под сплинт. Вот под такой сделан сплинт. 800 гривен это пара. Резцы маленькие с напайками. Быстро вот так. быстрорезы тут здесь что написано. Короче, и с напайками. Маленькие все. Т-15К. Короче, 1500. Вот это наборчик. 130 штук тут здесь. Приблизно. Какие свечи, нас разумели. внутрішні заводські якісь. Тут ще мікрометр було зроблено, не знаю. нажимається щось тут, з ручками. Тут нажимається, не знаю для чого це Потім що? що ще залишилось А, оці на 90 мм два штуки. За 3000 цей наборчик. Тут 30 кг, 32 кг десь Царис для какого-то станка 270 мм вот тут и тут 240 получается под микрометр теж цена 250 стыкарищ вот 2800 с прошлого раза залишилась лапа с той стороны от кого-то я уже показывал так вот они працюють цим він трошки так вот оці речі по 50 уровней вот такие свои 50, 50, 50, 230 такая. Така 170, така 190, степазом вот так вот, ця 300 степазом, вот ця 360 велика, вот так сделано. Так, за 200 протяжки, за 200 вот такие. Вот эта речь 3000, хочу за ней 400 атмосфер. Фильтр там, крышки немає. Тут крутится, тут что-то приварено. Ручка сломана вот эта. Вот эта. Вот тоже крутится, все. Там внутри все целое. Ключи хотел собрать. Что-то со старого видео показать. Ну, пока еще не покажу. За старого пока еще буду новое продавать. Так, патроны. Старый патрон. И новый патрон привез. Ну, состояние. Такое себе состояние. Он работает, все. Крышки есть. По 1300 патронов. Потом, вот этот большой. съемник 200 хочу за него 60 у него здесь трошки меньше 57 57 ну трошки погнутый. бачите так вот повыгибало их Вони все так подогнуты Может нагреть подровнять не знаю такой великий съемник майже 20 кг в нем якось так вентиляторы я не проверял вот здесь будет 1200, я проверю его, если все просил, 1200 сена будет, по 500 вон, вон, диаметр, и вот здесь будет 1400, дюралевый полностью, Дюрали, в дюрале немецкий, тоже 500 диаметра, 380 той, по той по вольтажу. Потом круг 1500, вот такой круг, какие-то такие пальцы стояли, непонятно. Тоже 450 диаметры, по-моему, или 440, 450. Такой кружочек, 1600 цена у него. Потем фрезы тут, под дерево фрезы, новые фрезы. Вот так вот, вон две части тут, и тут две части, вот так вот. Так, есть такие фрезы по дереву еще. Может кому треба, требуется, Вот такая фреза есть с велика. На 250, может Что тут написано? ВК-8. Так, гайковерт неумаловый. Не знаю реверс. Сетка. Так. Так, что тут у нас? ISO 50, 440 с фрезой. Фреза приварена и нак прикручена. Цей переходник за 400. Потом вот такие под конуса 500. Тут конус сделанный четвертый. Может быть, за 480 под гайку. Цей за 400, за 400, за 360. Тоже под конус вроде как дробано. Есть такой переходник за 340, два тут конуса. Один в одном. Два переходника. Это ISO 40. ISO а 40 по 300. И здесь под первый конус, нас 300 с прошлого видео залишилось по 150 барабанчик эти он и комплектнее все по 150 32 внутренний диаметр так вот 6500 65 год с микроподачей вот все крутится под что тут резцы может, сюда зажимаются не знаю нажимается что-то и он крутится короче грибок вот такой 250 под из конус сделано этот пятый конус рыбок 280 речь 250 вот такая Ось за 200, сате за 200. Ось вот так внутрімір, чи що. не знаю, так, 200. Оцерій за 100. До чего воно щось заміряти. Потім четвертик у нас за 120, гайка и все. Под за 160 ржавая а ушка тут 130 и 130 тут сломаны вот такие речи поломаны трошки за 575 конус тут резьба крутится 570 тут у есть вот сейчас за 200 вот сейчас за 120 вот за 50. Это 300, ты образка. Ручка за 200. Латунная такая ручка. 5-5 гранник. Остакарий за 150. при 201 Не знаю, для чего она. Сарий за 150 под микрометр тут нажимается это за 205 конус. там резьба внутри столочка вот такая, ну состояние за 100 вот эта речь. за 300 под микрометр тоже сделана, для чего не знаю вот эта 200, тоже под микрометр Шевелится так. За 200. За 100. Вот так она выглядит. Вот это 150. т образным Это под прямой за 60. На другой конус. Прижим за 200. Такой большой фреза за 100 вся вот за 60 такая вон она нова я трошки скол есть на другой стороне за 60 вся вот за 100 так вот вся кучка получается с успешата. вот это какая-то прижим другой третий штучки вот этих за 600 вот такая приза за 400 с напайкой ну съемные напайки с вот таки диаметр великий пятый конус вот за 200 перо R6M5 так вот это R18 один. не знаю. Ничего не написано. 1700 вот наборчик весь. Тут вылыки. Механика, ну, ржавая, бачите. Механика. Раз, другая механика. Тут третья механика есть. Короче, вот этот наборчик весь за 1700 вот посюда вот, вот вот сюда 100 так пятый третий пятый третий пятый четвертый по 80 все б.у. состояние третий другой третий другой третий другой третий другой третий первый по 50 они вот все. по 150 маленькие по 100 фреза за 200 такая с напайками вот с быстролезом за 300 вся за 800 вся за 900 125 так тут мабуть все зараз да, далее 353 штучки на 250 патрон. Четвертый конус. Четвертый. Первый. Другий, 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 другий. Третий, третий, третий. Третий. По 60 все. Фрезы есть такие есть. Под третий конус 300. Новый. За 500 быстросъемные есть такие под конус под третий за 500 под другой конус центр 250 оця позаметр пазометр универсальный 85 год номер 13 что тут мерить я не знаю какой-то пазометр 54, 16, 22, 44, 52 под микрометр за 300. Грибочек за 350 под третий конус. С прошлого видео за 6 конус, великий. Вот эти с прошлого видео, фреза какая-то. Подшипники, такая пасечка упорная за 100. СЕ на 160, ему будет патрон, Треба замерить размеры 300 ножи 600 гривней, вот такие ножи 275 Р18 600 гривней 30 штук 8 штук 240 гривней Р6 М5 350 вот такие Вот такой за 300. Первый, второй, третий. Эти за 500. не мая За 500. Резец вот такой за 200. Что там зажимается, я не знаю. Вот такой, для чего за 100? Под якийсь різець з с подачей. Двигается по идее, должно туда-сюда. Накатка была якась. Тут ее заварили сваркою. Цена 120 гривень. Риси тримачи по 120. Вот такие. Тут с резьбой, с резцом Т-120 и такая за 120. Так, фрезы. Две елочки за 2 300. Фрезы, две елочки, вот так выглядят. 125, по-моему, а тут меньше, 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 меньше. Есть, есть вот на некоторых сколы есть. Вот бачите, вот так скол. Есть там на некоторых. Но они новые, но здесь вот не нова вроде, как працювала. А так все нови И вот такая елочка. Тоже, бачите, вот отбитый краешек. Тут модульные есть там попадаются Вот модульная. Вот модульная какая там. И такие фрезы. Вот эти две елочки за 2 300. Тут больше 100 штук, Якось так. Мабуть, все. Все-все, що хотів показати. Старуй раз вже відео переробляю, там щось заблокували, не понравилось Ютубу те відео. Шпринти показував. Мабуть, показував. Так, всім дякую. Пишіть Viber. як завжди. До побачення.